Завтра в Нижневартовске завоют сирены. Специалисты местного управления ГЭО и ЧС проведут проверку территориальной автоматизированной системы центрального оповещения. Мероприятие проводится по распоряжению окружного департамента гражданской защиты населения. Как нам пояснили, проверка проводится внепланово в связи с произошедшим в Кубани затоплением населенных пунктов. Аналогичные мероприятия пройдут в городах и районах по всей стране. В Нижневартовске запуск электросирен планируется произвести в период с 14 до 17 часов. Жители города просят сохранять спокойствие.